Друзья, рада всех приветствовать на заседании нашего светского клуба. Меня зовут Светлана. Сегодня 1 марта 24 года. И начну я, как обычно, с анонса. Да, я надеюсь, вы не забыли поставить воду, крем и все, что вы хотите зарядить, все будет заряжено. Подготовились, начали. Уже традиционно первая часть видео будет посвящена вышивке. И я представлю вашему вниманию итог двухнедельной работы над многоцветной вышивкой картиной Лосева Николая Дмитриевича «Блудный сын». А еще, друзья, то, как шаг за шагом я к этому итогу шла. Так называемые шаги будут сопровождаться вставочками-комментариями из кинофильмов и других видео. И да, друзья, оно случилось. Мною в этот период велась еще и подготовительная работа к новому старту. Во второй части видео мы уже привычно вновь окунемся во тьму времен. Да, друзья, вновь окунемся. Уже на протяжении ни одного видео темой наших исторических путешествий являлась главная книга христианства – Библия. В прошлом выпуске речь шла о всемирном потопе. Мы рассмотрели некоторые гипотезы относительно причин его возникновения, а их в разные времена выдвигалось многое множество, от научных до фантастических. Этой величайшей катастрофе, постигшей Землю на заре человечества, в Библии посвящены 4 главы. О нем почти одинаково рассказывают шумерские и вавилонские легенды, мифы южноамериканских и североамериканских индейцев, предания жителей древних цивилизаций Индии и Китая. И во всех этих легендах и мифах присутствует человек, который спас жизнь на планете. В данном видео мы остановимся на судне, с помощью которого библейский праведник Ной спас себя, свою семью и весь животный мир. Итак, как повествует Библия, Бог приказал Ною соорудить из дерева ковчег. Каким же он был? Каковы итоги экспедиций, предпринимавших попытки разыскать этот Ноев ковчег? Что показали снимки одной исследовательской организации, сделанные с высоты до 8000 метров? С каким трофеем возвратился Том Кроцер, совершивший восхождение в места, расположенные недалеко от вершины Большого Арарата? Об этом и о многом другом касаемо данной темы мы поговорим во время путешествия. Да, друзья, вот такая история нас ждет сегодня во второй части видео. Вы уже думаете об этом деле? У меня оно не выходит из головы. Какие ваши соображения? Запутанная история. Как это верно, Ватсон? А сейчас вышивка. Предыдущий итог ознаменовался 24% готовой картины. Напомню, картина написана по мотивам одноименной притчи Иисуса Христа. А далее у меня дело обстояло так. Итак, друзья, 16 февраля 24 года и взял свое начало следующий отчетный период. Хочу закончить выделенную область и произвести перемотку. Ну вот, друзья, закончила я этот кусок дома вышивать, сделала перемотку, разметку для следующего участка и продолжу строить дом. А также, как видите, у нас начнет увеличиваться накидка нашего старшего брата. Приступаем. Итак, друзья, не могу не отметить важный момент. 18 февраля, и у нас 25% вышито. Вот так. Идем дальше. Итак, вышила я очередной кусок дома, и тут подоспел брат, и следующий участок уже будет посвящен ему. Вот, друзья, хочу еще раз показать, какими комфортными группками крестиков вышивается наш старший брат.
Вот он, наш голубчик, это его нога. А вот какой следующий участочек замечательный. Вот он на конве. Так что ускоряемся. А вот, друзья, как должны будут расположиться крестики следующего символа. Кто-то называет это шахматкой, ну, а я это называю диагональки, потому что вышиваю я их по диагонали, туда-сюда, помните видео? Вот такое упражнение. Туда-сюда, туда-сюда. Туда-сюда, туда-сюда. Вот так. И, наконец, последний символ данной области. И сейчас мы эти крестики перенесем на канву. Все, вышит, порядок, как и обещала. Спускаемся ниже. И на этом нижнем участке предстоит вышить каменную скамью. Я все-таки думаю, что это скамья у дома, а не продолжение самого дома. И пол из каменных плит. 21 февраля, и я начинаю подготовительные работы к новому старту. Конечно, без дополнительного станка не обойтись. Так, инструкция на месте, боковые натяжки на месте, все детали уверенно на месте, все запаяно. Да, подготовительные процессы к новой многоцветной вышивке продолжаются. И сегодня, помимо нового станка с рамой, я получила еще одну, друзья, посылку. Вскрытие я произвела самостоятельно. И сейчас представлю вашему вниманию материалы, которые буду использовать в новой многоцветной работе. Это, как вы видите, основа для вышивки Аида 18 аккаунта фирмы Zweigart. Это мои многоцветки. Все на Аиде 18 аккаунта. Молочного цвета. И тадам! Вот такое сокровище. Да, друзья, ниточки ДМС я буду использовать. Ручной намотки. Вот такая разноцветная, разнообразная красота. Вот сколько мне предстоит перемотки, нарезки. Я нарезаю ниточки по 50 сантиметров и навешиваю на вот такие ниточные органайзеры фирмы ВДВ. А еще я использую нитевдеватель пластиковый в виде капелек. Они долговечные и прочные. Ну и, конечно, иголочки 28 номера. У меня каждый символ имеет свою иглу. Пластиковые бобинки и стикеры с номерами ниточек для палитры ДМС. Вот такой, друзья, комплект. Все, осталось только соорудить иголочный органайзер и приступить. Хо-хо! Ого-го! Да, по основному процессу сегодня результатов нет. Но все равно, хоть время уже и позднее, я что-нибудь накропаю. И накропать мне удалось, друзья, 613 крестиков. Итак, друзья, с каждым разом, с каждой выделенной областью мы приближаемся к завершению старшего брата. И вот так вот должно будет выглядеть это завершение. Вот и появились завершающие детали героя картины. Братские, мужские, хорошенькие ножки. Ты как будто голый. И как будто все на меня глаза пялят. Твои ножки вряд ли кого-нибудь соблазнят. Хорошенькие, в смысле, хорошо проработанные дизайнером. Да, друзья, каждый пальчик виден, видна пяточка, кожный покров ровный. Все смотрится
Просто замечательно. Больше всего ценю ножки, лодыжки в особенности. Итак, выпускаем в свет первого героя нашей картины, старшего брата. Вот такой красавец у нас получился. Снимаю его в полный рост. Вот его ножки. Он уже твердо стоит на своих ногах. Боже, какой типаж! Браво, браво! И далее буду перемещаться вправо. И нас ждет, друзья, самый сложный персонаж – жена старшего брата. Она, как вы помните, многоединичная, вышивается медленно. Чёртова баба, теперь нам крышка. Но мы справимся. Сегодня моя работа выглядит вот так. Результат, на мой взгляд, более чем удовлетворительный. Вслед за первым персонажем, измученный переживаниями о блудном сыне матери, у нас финишировал второй, старший брат. Темноволосый мужчина с бородой, одет в темно-оливковую одежду. Неаккуратно в торопях накинута темно-сливовая ткань. Крупными глубокими складками она спадает с плеча и предплечья героя, местами дотягиваясь до земли. Мужчина смотрит на происходящее с недоумением и недовольством. Брови нахмурены, рука застыла в воздухе в вопросительном жесте. Мы даже можем слышать его неодобрительный комментарий в сторону младшего брата, промотавшего состояние. Ой, дурак! А вот вышивался этот капризный персонаж, как вы могли наблюдать, легко, приятно и быстро. В итоге мне очень нравится то, что получилось. Теперь я все время смотрю на брата и взгляда своего оторвать от него не могу. Вот смотрит. Вы на мне дыру протрете. А теперь для любителей математики озвучу результат в цифрах. Вышито уже 29,8% картины. В крестиках это составляет 64 520. За отчетный период мне удалось вышить 12 450 крестиков. И осталось всего 152 280. Итак, достижения обозначены, результаты продемонстрированы, впечатления озвучены. Вот мы и подошли с вами ко второй части видео. Итак, друзья, настраиваемся на нужный лад и отправляемся в путешествие по древнему миру. Спасительный ковчег. Мифы, легенды и предания о всемирном потопе широко распространены в фольклоре многих народов. В них сведения о реальных катаклизмах смешаны с поздними литературными добавлениями. Есть версии, где потоп трактуется как мировая катастрофа, в которой гибнет все живое, или сохраняется лишь его минимум, необходимый для возрождения жизни на Земле. Иногда миф описывал местное наводнение, опасное лишь для одного народа или племени. Часто различия между двумя упомянутыми вариантами невелики. В древности многие народы, как мы уже говорили, считали только свои владения обитаемым миром. А боги за плохое поведение, падение нравов насылают на людей потоп, дождь или гигантский прилив. Выживают только праведники. Заранее извещенные о катастрофе, они принимают меры к спасению. Обычно божества позволяют своим избранникам уцелеть на быстрорастущем дереве, на горе, в пещере, в гигантской тыкве. В одном индейском мифе Великий Дух советует праведному человеку пустить стрелу в тучу, затем вогнать в эту стрелу вторую, третью и, сделав лестницу из стрел, подняться по ней на небо. Но чаще всего высшее существо поручает праведнику построить плавсредство – корабль, плот, большое каноэ или лодку.
Спасающиеся нередко берут с собой животных, семена и растения. Потоп обычно продолжается в течение особого священного числа дней. 7, 40. Когда он прекращается и воды начинают спадать, праведники выпускают на поиски суши птицу, ворона, голубя, которая и находит место для причала. Корабль достигает горы или острова, где начинается новая, часто более праведная жизнь в соответствии с божественными заповедями. Люди, скот, растения размножаются и вновь заселяют землю. Так жрецы ацтеков, цивилизация ацтеков поражает воображение. Рассказывали о том, как бог Тетлакахуан предупредил праведного человека по имени Ната о грядущем наводнении и посоветовал Нате выстроить себе корабль. Тлинкиты, индейцы Аляски, хранили предания о потопе, достигавшем вершин гор. Немногие люди спаслись тогда на каноэ. Но мы остановимся на судне, с помощью которого библейский праведник Ной спас себя, свою семью и весь животный мир. Итак, как повествует Библия, Бог приказал Ною, его имя переводится как «успокаивающий», соорудить из дерева кипарис ковчег с помещениями для жилья и покрыть его смолой изнутри и снаружи. Интересно, что ковчег – это вовсе не корабль, а скорее ларец или сундук. В той же Библии упоминается, например, ковчег Завета, где сберегались скрижали Моисеевы. Хранилища для частиц мощей называются ковчежцами и так далее. Приведем библейский текст. «И сделай его так. Длина ковчега 300 локтей, ширина его 50 локтей, а высота его 30 локтей. И сделай отверстие в ковчеге, и в локоть сведи его вверху. И дверь в ковчег сделай сбоку его. Устрой в нем нижнее, второе и третье жилье. И войдешь в ковчег ты и сыновья твои, и жена твоя, и жены сынов твоих с тобою. Веди также в ковчег из всякого скота, и из всех гадов, и из всех животных, и от всякой плоти по паре, чтоб они остались с тобою в живых. Мужеского пола и женского пусть они будут. Возьми себе всякой пищи, какую питаются, и собери к себе, и будет она для тебя и для них пищей». Велик ли был ковчег? Локоть — мера длины, принятая в древнем мире. Она равняется приблизительно полуметру. Стало быть, ларец Ноя имел длину в 150 метров, ширину в 50 и 15-метровую высоту. Не слишком много, чтобы вместить хотя бы и по паре всех земных животных, от муравья до слона. Злополучный «Титаник» достигал 268 метров длины. Но, может быть, речь шла не обо всем животном мире, а только о полезных созданиях. С другой стороны, для чистого мифа, выдумки от начала до конца, уж слишком точны сведения. 3 этажа кают, дверь сбоку, полуметровый люк в наглухо просмоленной верхней палубе. Неужели все-таки существовал реальный прототип ковчега? Что делали дальше Ной и его спутники? И продолжалось на земле наводнение 40 дней и 40 ночей. И умножилась вода, и подняла ковчег, и он возвысился над землею. Вода же усиливалась и весьма умножалась на земле, и ковчег плавал по поверхности вод. Вода же постепенно возвращалась с земли, и стала убывать вода по окончании 150 дней. И остановился ковчег в 7-м месяце, в 17-й день месяца на горах Араратских. И вышел Ной и сыновья его, и жена его, и жены сынов его с ним. Все звери, и весь скот, и все гады, и все птицы, все движущиеся по земле, по родам своим, вышли из ковчега. Более 3000 лет этот миф входил в цикл иудейских, а затем и христианских сказаний, но отличался от многих из них какой-то особой претензией на достоверность. Еще вавилонский жрец-летописец Бероуз
упоминал про корабль, который в Армении опустился на грунт, и о том, что смолу с корабля соскабливали и изготовляли из нее амулеты. Прославленный в античном мире историк Иосиф Флавий около 2000 лет назад писал: «Одну часть корабля можно обнаружить еще и сегодня в Армении. Там люди набирают смолу для изготовления амулетов. Армяне называют это место причалом, где ковчег остался лежать навеки, и показывают сохранившиеся до сегодняшних дней его части». Николай из Дамаска, написавший в первом веке нашей эры хроники мира, упоминает о горе Борис в Армении. На вершине этой горы остановился один человек, приплывший в ковчеге, обломки которого сохранились там на долгое время. О том же сообщает и венецианский путешественник XIII века Марко Поло. На вершине высокой горы покоится Ноев ковчег, покрытый вечными снегами. Ему вторит немец Адам Алиари, 16 столетие. Армяне и персы считают, что на упомянутой горе все еще находятся обломки ковчега, которые с течением времени стали твердыми и прочными, как камень. В течение многих лет делались попытки доказать правоту Библии, повествующей о всемирном потопе, с помощью фактов. Так, в 1800 году американец по имени Клавдий Рич опубликовал сообщение некого Ага Хусейна, который рассказывал, что в поисках заблудившихся овец поднялся на склон Арарата и увидел там большую скалу. Когда он подошел ближе, то разглядел, что это не часть горы, а борт громадного корабля, частично скрытого подо льдом и снегом. Есть сведения, что куски древесины от ковчега хранились в армянском монастыре святого Иакова. Монастырь этот был полностью разрушен землетрясением 1840 года. Экспедиции на Арарат начались с 1829 года. Первым из ученых здесь был Фредерик Перрот, профессор Дельфтского университета. Две из его экспедиций так и не добрались до вершины, но в третий раз его усилия увенчались успехом. По возвращении он уверял, что и сделал отметку на стенке ковчега. Тем не менее, ему не удалось привести доказательства, свидетельствующие о находке. В 1840 году один журналист из Константинополя объявил о том, что Ноев ковчег найден. Турецкая экспедиция, целью которой было изучение снежных покровов на горе Арарат, обнаружила выступающий из-под льда огромный, почерневший деревянный остов некой конструкции. Жители селения в окрестностях Арарата в ответ на расспросы участников экспедиции говорили, что всегда знали о существовании этого деревянного остова, но не осмеливались подходить близко, так как в проеме верхней части конструкции якобы видели злого духа. Турецкая экспедиция, несмотря на значительные затруднения, все-таки добралась до ковчега и убедилась, что он в хорошем состоянии, только один борт был поврежден. Участники экспедиции рассказывали, что борта ковчега были сделаны из дерева, упомянутого в Священном Писании, которое растет, насколько известно, в долине реки Ефрат. Войдя в ковчег, участники экспедиции убедились, что это судно было предназначено для перевозки животных, так как внутри оно было разделено на отсеки высотой 15 футов, 4,5 метра. Турецкой экспедиции удалось проникнуть только в 3 из этих помещений, так как остальные были заполнены льдом. Длина ковчега равнялась 300 кюде, турецкая мера длины. В 1893 году архидиакон Несторианской церкви доктор Нури опубликовал заметку о том, что лишь носовая часть ковчега и его корма могут быть доступны, а центральная часть скрыта подо льдом. Он сообщал, что ковчег выстроен из тяжелых брусьев темного красновато-каштанового оттенка. Нури, обмерив ковчег, обнаружил, что результаты этих измерений полностью совпадают с размерами, которые указаны в Священном Писании. Позже было создано общество, которое должно было финансировать вторую экспедицию доктора Нури, имевшую целью доставить ковчег
на Всемирную выставку в Чикаго. Этим планам, однако, не суждено было сбыться, так как правительство Турции не позволило вывести ковчег за границу. Летом 1953 года американский нефтяник Джордж Грид, пролетая на вертолете над Араратом, с высоты 30 метров сделал 6 четких снимков большого корабля, наполовину ушедшего в горные породы. 2 года спустя француз Фернан Навара извлек из-под льда на Арарате некий Г-образный брус и несколько досок, как будто от обшивки. Позднее исследователь принес еще несколько фрагментов судна. Радиоуглеродный анализ в одной лаборатории показал возраст находки в 1400 лет, в другой – около 5000. Нечто похожее на окаменелый ковчег было найдено в нескольких десятках километров от Арарата в горах Акиаила в 1959 году. Турецкий пилот предъявил фотографию участка грунта, окаймленного земляным валом. При желании на снимке можно увидеть то ли отпечаток исполинской широкодонной баржи, то ли ее копию, сложившуюся из земли и камней, нанесенных за тысячелетия на судно. Дерево сгнило, но этот более прочный футляр остался. Весной 1960 года несколько экипажей самолетов 428-й эскадрильи тактических ВВС США снова увидели на горе диковинное образование и явно искусственного характера. В том же году, во время патрульных облетов горы, офицер турецкой армии обратил внимание на странную складку горного рельефа. Ее симметричные очертания напоминали огромную ладью. Были сделаны фотоснимки. Находкой заинтересовался журнал Life. В сентябре того же года там был помещен репортаж о том, что примерно в 20 милях, 36 километров от вершины Большого Арарата на юг, найдены останки библейского корабля. Они находятся на высоте 7000 футов, около 2300 метров над уровнем моря. Длина находки достигает 500 футов, почти 165 метров. Американский ученый Рон Уайт стал добиваться разрешения обследовать объект. Но прошло много лет, прежде чем он смог приступить к работе. Рядом с подозрительной окаменелостью Уайт нашел валуны, в которых были просверлены отверстия. Так выглядели в незапамятной древности якоря средиземноморских судов. А возвышение, имевшее форму корабля, как оказалось, имело в своем составе повышенное количество углерода. Не следы ли ископаемой древесины. Уайт подключил к своим исследованиям специалистов из разных областей науки. Скоро была разработана схема находки. На нее нанесли предполагаемые шпангоуты, переборки, несколько палуб и другие элементы судна. В 1974 году одной американской исследовательской организацией были сделаны с высоты до 8000 метров снимки той же местности, на которых можно различить контуры артефакта, напоминающего судно древности. Подобные фото делались и из космоса. Том Кроцер, совершивший восхождение в эти места, возвратясь со своим трофеем, ископаемой доской, утверждал, что там этого дерева 70 000 тонн. Однако человечество не перестало искать Ноев ковчег. Так в августе 1982 года появилось сообщение о том, что на поиски Ноева ковчега отправилась, пройдя через Турцию, американская экспедиция, в составе которой было 11 человек. Членом этой научной экспедиции, на которую было израсходовано приблизительно $60 000, был даже бывший астронавт-американец Джеймс Эрвин, который в 1971 году совершил высадку на Луну во время космической экспедиции Аполлон-12. В своем интервью Эрвин сказал, что наблюдения предыдущих экспедиций не оставляют никаких сомнений в том, что на вершине Арарата действительно есть некое таинственное судно. К этому американский астронавт добавил, что он верит в то, что это судно – Ноев ковчег. И по сей день все еще предпринимаются попытки, одна из которых была повторена, например, американцами в 1994 году, разыскать Ноев ковчег. Судя по большинству снимков, появлявшихся в печати,
Араратский корабль все же мало похож на библейский сундук. Скорее он напоминает погребальную ладью фараона Хуфу, откопанную вблиз его пирамиды в Гизе и ныне выставленную там же в специальном павильоне. Тонкий нос расширяется к середине корабля. Максимальной ширины судно достигает своей последней трети. Далее очертания плавно скругляются к корме. Таковы же по форме очертания турецкой находки. Но ведь если действительно, как о том повествуют сказители, волны достигали горных вершин, то случилось это наверняка неизмеримо раньше, чем начали строиться самые ветхие из пирамид. Скорее уж, ладья Хуфу сделана по каким-то бесконечно давним, не дошедшим до нас образцам. Недаром бытует мнение о том, что предками египтян были те самые атланты. Да, собственно, и миф о гневном божестве карателя, о его любимце Ное и плавучем доме для людей и животных не еврейский. Он имеет очень глубокие корни. Напомним, что это библейское сказание было заимствовано иудеями из более ранней мифологии вавилонян. Те взяли ее у еще более древних аккадцев. Аккадцы же, в свою очередь, одолжили миф у загадочных шумеров. Шумерского Ноя звали Зеусудра, нашедший жизнь долгих дней. У аккадцев спасенный праведник получил имя Утнапишти, нашедший дыхание. Под этим именем он вошел и в величайший эпос Междуречья о Гильгамеше. В ином варианте мифа праведник зовется Атрахасис, превосходящий мудростью. Бог Энлиль, возмущенный суетностью и грехами рода человеческого, решает наслать на землю потоп. Но мудрый и набожный Зеусудра, правитель города Шурупака, узнает о предстоящем бедствии от другого бога, доброго к людям Энки. По указанию Энки царь строит корабль. Не ковчег-ларец, а именно морское судно. На него погружает месопотамский Ной свою семью, ремесленников, зерно, имущество, а также всех животных, кто ест траву. В корабле он переживает потоп, длящийся 7 дней и 7 ночей. После потопа Зеусудра, как спаситель семени человечества, получает жизнь богов и вечное дыхание и поселяется вместе со своей супругой на острове Дельмун, мифической прародине шумеров. В пользу предположения о том, что шумеры родом с морского побережья, говорит то, что первые города были построены в самом устье Тигра и Ефрата. Кроме того, шумерские корабли, чьи изображения сохранились на глиняных печатях, имеют морскую архитектуру. Их нос и корма высоко подняты для борьбы с волнами, в отличие от речных судов, чья форма была плоской или лунообразной. Гильгамеш, герой эпоса о всё видавшем, потеряв своего ближайшего друга Энкиду, пытается вернуть его из страны мертвых. Чтобы узнать, где находится загробное царство, Гильгамеш отправляется на Дельмун. Там он встречается с Утнапишти, и тот рассказывает гостю о своем спасении от потопа. «И начал я корабль строить, очертанием похожий на ящик, 4 выделяясь углами. В его стенах заделал я щели и залил густою смолою. Разделил я на 9 отсеков все пространство внутри, и много сосудов сладкой заполнил водою, запасся различной пищей, готовясь к долгой осаде, и потом, всех зверей приведя по паре, заполнил ими отсеки, чтоб друг друга они не съели. Захватил мастеров и жен их с детьми, сам с семьей взошел последним и закрыл за собою двери». Легко заметить, что Утнапишти описывает свой корабль в точности так же, как неведомый автор книги «Бытия». Это ящик, то есть ковчег. Но в более раннем шумерском варианте мифа фигурирует именно корабль. В чем же дело? Неужели кораблестроение глубочайшей древности было более прогрессивным, чем в следующей эпохе? Вспомним еще раз ладью великого Хуфу.
Ее конструкция, разработанная 46 веков назад, поражает воображение. Ничего подобного в более поздние времена не было. Неизвестны ни изображения, ни описания, ни модели столь совершенных кораблей. Суда сходной архитектуры появляются только в первом тысячелетии до нашей эры в Карфагене, а затем в Риме. В Париже в Лувре экспонируется уникальный обсидиановый нож, на рукояти которого изображена морская баталия. Сражающиеся суда различны по типу и архитектуре. Одни имеют лунообразный профиль и явно созданы для плавания на реке, другие – морскую форму, то есть высоко поднятые нос и корму, и в точности соответствуют изображениям судов на шумерских печатях. Похожи эти вторые корабли и на погребальную ладью фараона. Ее оконечности тоже высоко подняты, хотя уже не функциональны, а служат украшениями. Но ведь прототип-то, возможно, и впрямь преодолевал океаны. Нож был обнаружен в Египте в поселении Джебель-эль-Арак. Его изготовление относят к концу IV – началу III тысячелетия до нашей эры. Подобные суда изображены и на печатах древнейших городов долины Инда, Хараппы и Мохенджо-Даро. Хараппские печати моложе шумерских, но сходство кораблей несомненно. Может быть, потоп грозил прародине шумеров? И если у этих дельмунцев были большие корабли, плававшие и к Нилу, и к устьям Тигра и Ефрата, и городам на Инде, то, возможно, этот таинственный народ сумел предвидеть катастрофу и начал переселение животными, семенами и саженцами растений на плодородные земли в долинах великих рек. Спасшиеся вполне могли начать освоение новых краев, дав толчок к рождению самых ранних цивилизаций Земли. А вот сирийцы утверждают, что Ной спасся от разбушевавшегося моря и вышел на земную твердь в окрестностях нынешнего Дамаска, на одной из крутых гор, которые зубчатой грядой протянулись к северу от города, возвышаясь над уровнем моря почти на 2000 метров. Сейчас здесь, в полусотне километров от сирийской столицы, в горах над живописной долиной, плотными неровными ярусами прилепились к скалистому склону домики деревни Маалюля. Огромные камни застыли на склоне, нависая над крышами зданий, которые возвышаются уступами друг над другом, связанные тонкими ниточками тропинок и кривых улочек. Чуть выше в скалах чернеют входы в пещеры, следы древнейших обитателей этих мест. Кем были эти древние люди? Жители деревни убеждены, что все ветхозаветные истории происходили на их земле, что именно здесь обосновался Сим, сын Ноя, положивший начало всей семитской расе. Сюда, в этот глухой горный край, бежали когда-то первые христиане Сирии. Преследуемые жестоким римским императором Диоклетианом, они находили приют в пещерах, ревностно оберегая свою веру. В горной долине выросла деревушка, а затем поднялись и храмы. Даже язык здесь сохранился именно тот, на котором говорил Иисус Христос. Жители Маалюли и двух близлежащих деревень говорят на арамейском языке. В наши дни это практически мертвый язык. Лишь население 3 деревушек, около 2500 человек, свято хранит его и использует в повседневной жизни, передавая из поколения в поколение. Поиски ковчега продолжаются. Всеми правдами и неправдами добываются образцы окаменевшего дерева, исследуются волокна и шерстинки, зацепившиеся за щепки, обнаруживаются кованые детали и заклепки из легированных металлов. А если учесть, что остатки сооружений, напоминающих корабль, видели в нескольких местах, то, может быть, где-то ждет своего часа целый ковчежный флот? Спасибо за внимание. Ставьте лайки, если вам было интересно. На сегодня у меня все. Всего вам доброго. Пока-пока.